Аплодисменты. А следующий участник это Симон из Екатеринбурга. Камина Гурен-Лаган. Встречаем. Камина готов. Не должно мужчине ходить, повесив голову, Симон. Видишь, бур, это бур не старейшины, это твой бур, и только твой. И этим самым буром ты, Симон, пронзишь небеса. Все эти когда, может быть, если бы не позволяем сбить тебя. То, что ты умираешь сам, и есть реальность твоей вселенной. И не забывай, моя вселенная всегда здесь. Даже в бесчисленности способы, оставленные за порогом чувства,